Когда-то люди были уверены, что Земля — это центр Вселенной. Сегодня мы убеждены в том, что все есть материя и слепые силы. Однако парадигмы меняются. Так вот, на данном канале мы разбираем информационно-архитектурную модель реальности. Центральный постулат этой модели заключается в том, что в основе всего находится исходный код, то есть чистая нередуцируемая информация. Значит, у нас есть макрокосм, у нас есть слой наша биосфера, клеточный, квантовые взаимодействия, квантовое поле. И вот за ним находится исходный код. Код, к которому у нас нету прямого доступа. Ключевой принцип – это принцип инкапсуляции. С одного слоя подается субстрат на вышестоящий слой, при этом вышестоящий слой не имеет права доступа для модификации предшествующего. Вторым принципом является пакетный принцип. Принцип пакетной организации. То есть у нас нету ни одного объекта, который был бы вот уникален сам по себе. У нас есть пакеты, классы, шаблоны. Например, единый пакет фермионов. В него входит электрон, мион, тау, лептон. Все они одинаковые в рамках класса. То есть все электроны обладают, например, одной и той же массой, потому что система никогда не создает ничего с нуля. У нее уже есть библиотека архитектурных шаблонов, которые она использует, реплицирует, из них эмерджентно возникает вот та сложность биологической жизни, которую мы наблюдаем. Потому что если вы разберете эту сложность, вы также увидите, что мы все состоим из таких же дискретных объектов. То есть вот все живое, что есть на планете, у нас сердце, печень, почки, мозг, система циркуляции крови, она так или иначе варьируется в рамках класса, но ее принцип и там, и там, и там работает по одной и той же схеме. Вот, в общем-то, центральный постулат и два ключевых принципа нашей архитектурной модели. Так вот, эта модель объясняет аномально огромное количество данных. Например, смотрите, у нас есть парадокс Уигнера. Это так называемая необъяснимая эффективность математики. Непонятно, почему теоремы, которые были выведены несколько тысяч лет назад, работают еще и сегодня. То есть теорема Пифагора, с ее помощью мы так или иначе, она нам помогает высчитывать движение планетарных тел. Даже сегодня. Почему она работает? Так вот, наша модель разрешает парадокс Уигнера очень легко. Если в основе всего исходный код, то тогда весь парадокс создан из неверной предпосылки. Он рождается в предпосылке о первичности материи. А материя, как мы видим, не первична. Следовательно, в основе всего лежит исходный код, и вся наука за все тысячи лет ее существования на самом деле ничего не открывает. Она реверс-инжинирит этот код. То есть у нас на уровне кода прописаны все параметры взаимодействия для всех уровней. И общая теория относительности, и квантовые взаимодействия. Все исходит из этого кода. Следовательно, когда мы наблюдаем за какими-то процессами, мы видим уже следствие заранее заданных, вот этих фундаментальных, нередуцируемых информационных взаимодействий. То есть мы реверс-инжинирим этот код, наблюдая за тем, как он работает. Это как видеоигра. Если у тебя нет доступа к исходному коду какой-то видеоигры, но ты видишь, как там все двигается, ты можешь его зареверс-инжинирить и, в общем-то, сделать это довольно-таки точно и качественно. Так вот, те математики, которые вывели наиболее близкие к исходным параметры, вот те уравнения и остаются с нами во времени. Поэтому парадокс Уигнера разрешается очень легко. Далее. Запутанность. Проблема, которая мучает физику уже 100 лет. Решается просто элементарно. То есть у нас есть две элементарных частицы, запутанные, в разных городах. Нобелевская премия 2022 года окончательно закрыла вопрос со скрытыми параметрами, то есть эти частицы элементарны, ни из чего не состоят, в них нет никаких скрытых параметров, они не обмениваются информацией. Почему? Потому что информация идет с уровня кода, вот отсюда. То есть здесь на уровне кода уже заданы параметры каждой частицы, и поэтому система уже задала каждому электрону свой спин. Поэтому введение одной сущности сразу же закрывает нам проблему запутанности. А вместе с запутанностью закрывается и
проблема наблюдателя. Наблюдатель — это просто проблема описания нашего пользовательского уровня. На самом деле все это решается через декогеренцию. Дальше. Физика не может объяснить проблему барионной асимметрии Вселенной. Почему материя распределилась неравномерно? Правильный вопрос не в этом. Правильный вопрос, почему мы вообще называем ее антиматерией? Мы вообще не знаем, что это такое. То есть принцип инкапсуляции указывает на то, что разные живые организмы на разных слоях организации архитектуры имеют разный уровень доступа. От нас просто скрыта большая часть существующей архитектуры. Мы просто не видим этих процессов, потому что не имеем к ним прав доступа. И вместе с этим тогда сразу же разрешается и парадокс Ферми. То есть если естественный отбор является фундаментальным законом природы, спойлер, он им не является, то мы ожидаем увидеть большое количество органической жизни на разных планетах. То есть космос должен быть заселен. Физика не может ответить на вопрос, почему мы видим великое молчание, почему в космосе никого нет. Наша модель отвечает на это очень просто. А с чего вы взяли, что в космосе никого нету? То, что вы никого не видите, не означает, что там никого нет. Сам парадокс Ферми, опять же, исходит из априорно неверно заданной предпосылки. Почему мы вообще ожидаем увидеть органическую жизнь? Жизнь может быть какой угодно. Мы видим вот такую узенькую полоску электромагнитного спектра. Следовательно, наука уже на сегодняшний день признает, что 97% наблюдаемой Вселенной, известной нам Вселенной, не наблюдаемо 97%. Что там на самом деле, никто не знает. Это только называется словами, опять же, исходящими из известного нам постулата. Темная материя. Может быть, это вообще не материя. Может быть, это какая-то неизвестная форма нам гравитации. Темная энергия. Что это? Вообще в физике нет даже малейшего, не то что ответа, никто не знает, как подобраться к этому параметру. Темная материя. Все это в нашей модели разрешается элементарнейшим образом. То есть, если с исходного кода задаются все параметры взаимодействия, следовательно, и темная энергия вообще названа априори неправильно. Это не какая-то энергия из пользовательского уровня. Это заданный внешний параметр, который увеличивает производный интерфейс, уровень, до необходимых ему оптимальных параметров. А мы знаем, что система оптимальна, потому что принцип наименьшего действия доказан, и вся система, несмотря на нарастающую энтропию, которая является неизбежным следствием стрелы времени, система все равно стремится к максимальной оптимизации на всех уровнях ее архитектуры. Поэтому парадокс Ферми снимается через инкапсуляцию, темная энергия снимается через исходный код, с которого задаются расширение Вселенной, все параметры ее текущего размера. Темная материя, значит, опять же, она снимается, но снимается онтологически. Вот это тоже очень важно понимать. То есть наша модель является онтологической моделью, неформальной моделью. Это значит, она не выводится из каких-то формул, она описывает, почему вообще возможны формулы, из чего они первично выводятся. Она является картой, приблизительной картой. Эту карту еще нужно уточнять. Под эту карту еще нужно разработать формальный математический аппарат. Но это задача на столетия для науки, потому что по факту разработать математический аппарат для такой модели, это означает полностью зареверс-инжинирить весь исходный код. Эта задача архисложная. И спойлер, может быть, мы все вообще до нее не доживем, потому что 99% всех видов, когда-либо живших на планете, были уничтожены. И мы тоже, как вид, не будем жить вечно. То есть мы здесь временно, и это просто выводится из истории органической жизни планеты. Понимаете? Поэтому не факт, что мы вообще сможем зареверс-инжинирить этот код. Поэтому модель — это вот примерная карта. К ней надо относиться, знаете, как к картам
не знаю, там 14-15 века. То есть они приблизительно, да, рисуют континенты, но не так точно, как сейчас мы со всеми спутниками можем их отобразить. То есть это вот очень грубый набросок. Но самое главное, какую проблему он решает, это вот проблему абиогенеза. Абиогенез — это концепция возникновения первой клетки. Вот как сама по себе, сама собой сумела зародиться первая клетка. Так вот, эту проблему, абиогенез, биология не может разрешить уже 70 лет. Так вот, мы в нашей модели постулируем, что этого не произошло вовсе. То есть нет никакого абиогенеза. Существует внешняя система, администрирующая наш производный уровень. С нее задаются все параметры взаимодействия, и именно она вводит органическую жизнь на наш уровень. То есть мы предлагаем отказаться от концепции естественного отбора. То есть отбор — это у нас парадигма XIX века. Он выводится из эмпирики XIX века. В XIX веке он казался разумным и логичным, но вся совокупность входящих данных, вот этот весь вагон аномалий, который сейчас возник у исследовательской программы под названием материализм, указывает на то, что с высокой долей вероятности не существует никакого естественного отбора. Вместо этого мы вводим свою концепцию, которая называется диплой. Диплой, то есть развертывание. Диплой постулирует, что система вводит органическую жизнь в определенные промежутки времени в жизни планеты. Таким образом, из диплоя логически выводится, например, Кембрийский взрыв. То есть мы ожидаем в нашей модели, что в какой-то определенный период времени большая часть органической жизни была введена на планету. Это были какие-то ограниченные небольшие популяции, которые уже потом, имея в себе хокс-гены, имея в себе ДНК, имея весь набор для дальнейшей репликации, начинают размножаться, и появляются их потомки. А дальше система производит реконфигурацию. То есть когда какую-то нишу занимает какой-то определенный там таксон, класс, и происходят какие-то изменения, эта ниша заполняется кем-то другим. То есть система администрирует эти процессы в рамках оптимальности архитектуры. Потому что отбор с большей вероятностью привел бы к хаосу. То есть мы бы видели больший хаос в живой природе. Мы же видим баланс. Понятно, что у альтернативной исследовательской программы есть свой описательный ретроспективный механизм, за который она очень держится, который она не хочет отпускать, потому что это ломает ее комфортную картину мира. Однако в биологии уже сегодня вот сам факт прерывистого равновесия для материалистической парадигмы это ситуативная гипотеза, заплатка, она не выводится из ее ядерных постулатов. Для нас же прерывистое равновесие — это логичное следствие. То есть мы не отрицаем современные данные современной биологии. Мы просто говорим о том, что есть внешняя система, которая занимается организацией этих процессов. Да, минус нашей модели в том, что этот диплой — это черный ящик. То есть у нас нет формального порождающего уравнения, формального механизма, как конкретно система собирает эти живые существа, как она их вводит в живую природу. Однако у нас есть концепция инкапсуляции, которая говорит о том, что эти процессы, очевидно, скрыты от нас. То есть мы не можем в них участвовать, потому что мы бы с высокой вероятностью нарушили оптимальность их работы. Так смотрите, на самом деле в отборе-то тоже нету порождающего уравнения. То есть нету никакой формулы, которая объяснила бы нам количественно, какой пороговый итог, когда начинаются морфогенетические изменения и переходы между видами. Это модель, созданная людьми в XIX веке, которые не знали ни генетики, ни квантовой механики. Она была логична вот только на этом уровне, понимаете? На одном, на уровне биосферы. Она не включала этот уровень, не включала этот уровень. Она не выводилась из принципа наименьшего действия. Она вообще постулирует максимально неэффективный механизм,
Система почему-то ломается. Здесь она оптимальна, а здесь она выбирает самый неэффективный механизм естественного отбора с перебиранием каких-то различных вариантов. При этом во всех этих вариантах уже априори заложена информация о всех их генетических изменениях. Я сейчас говорю про Хокс-гены. То есть это просто, модель, которая отжила себя. Поэтому в этом смысле отбор — это такой же черный ящик. Просто наш дает позитивные предсказания и логичные следствия, а для отбора же все вообще вот эти открытия современной биологии, которые перешли с концепции градуализма на концепцию каталога, это уже по факту отход от ядерных постулатов модели. И, кстати, биологи это признают, и самые честные из них, в общем-то, говорят об этом открыто уже сегодня. То есть биология на самом деле вот здесь, в нашей модели. Мы при этом не отрицаем никаких эмпирических данных вообще, мы просто даем им другую интерпретационную рамку, мы их по-другому интерпретируем. Мы не отрицаем фактов. Как только в отборе будет порождающее уравнение, он будет верифицирован, будет проведен эксперимент, будут заданы конкретные критерии фальсификации, мы примем этот отбор и скажем, что мы ошибались. Но на сегодняшний день более логичным нам кажется диплой, то есть развертывание. Безразмерные константы, например, космологическая постоянная, также не является проблемой, потому что все выводится из кода. То есть почему они такие? Потому что так прописано на уровне кода. То есть вопрос снимается сразу же. Далее, трудная проблема сознания. То есть сознание не выводится из мозга, оно не является эпифеноменом материи, потому что материя не первична. Следовательно, для материализма, опять же, это проблема, для нашей модели вообще не проблема, даже в принципе. Сознание просто находится на инкапсулированном уровне. То есть правило инкапсуляции работает не только между слоями, но и на самом вот этом производном уровне. Поэтому здесь внутри также происходит асимметрия доступа. То есть, например, каким-то живым существам открываются более высокие параметры доступа. То есть мы все, вот это тело, это не первичная инстанция, это лишь интерфейс, это как машина. Подлинной же субъектностью обладает сознание, которое управляет этим телом. То есть это внешний параметр, инкапсулированный от нас в рамках стабильности всей архитектуры. Проблема бесконечного регресса полностью разрешается в рамках нашей архитектуры. То есть вся наша модель — это модель разумного замысла Вселенной. В современной науке существует идеологический запрет на какое-либо рассмотрение религиозных текстов как данных. Мы в рамках нашей модели снимаем этот запрет. То есть мы абсолютно убеждены, что раз система агентна, раз она администрирует весь наш уровень, значит, она не могла оставить своего ключевого агента людей без какой-либо информации о своих целях и о его задачах. Если текст обладает должной сохранностью, нет явных доказательств, которые указывали бы на его культурное происхождение или на его какие бы то ни было искажения в культурной среде, такой текст является легитимным источником научных гипотез. Если в этом тексте постулируется существование создателя всей системы, и этот создатель постулируется как нерожденный, не созданный кем-либо, то, по сути, это единственное разрешение проблемы бесконечного регресса, который мы разрешаем в нашей модели. Подчеркнем, что других моделей, которые бы внятно разрешали этот вопрос, не существует. Они просто бесконечно перекладывают его на вышестоящий уровень. Теперь, априорные моральные категории. Почему вообще у людей есть некое понимание общее на всех морали? И почему оно выводится в раннем детстве до какого-либо культурного договора? Опять же, решается, что в человеке уже априорно заложена базовая моральная интуиция. Вот она как гравитация существует в тебе, и исходя из нее, ты уже либо на полном ее подавлении как бы закрываешь люк, задраиваешь его, либо наоборот, подчиняешься императивности этого явления, потому что оно вот именно императивно. Что материализм объясняет очень плохо, это императивность морали. Потому что он все объясняет через моральный релятивизм,
Типа все относительно, и мы все это делаем ради выгоды, ради выживания. Однако императивность чувства, вот это вот нельзя совершать зло, это плохо, не выводится из социального договора. Проблема зла, очень часто на нее указывают материалисты о том, что мир несовершенен, опять же, решается очень легко через концепцию испытания. То есть если мир — это испытание, а это выводится, опять же, уже из текста, значит, мы ожидаем увидеть, что в нем будет существовать как что-то хорошее, так и что-то плохое. То есть для того, чтобы осуществить какой-либо моральный выбор, ты не можешь родиться в идеальной абсолютно песочнице, где не существует зла. Ты должен родиться в мире, где зло существует, и им ты будешь испытан. То есть будет испытано то, как ты себя поведешь, и все это будет записано в твой каузальный лог. То есть вся твоя жизнь фиксируется, каждое ее действие. Далее. Проблема сокрытости, так называемая, тоже частый аргумент у материалистов, также разрешается в рамках реализма тестовой среды и принципа инкапсуляции. То есть мы не видим всей архитектуры, мы не видим всех администрирующих процессов, мы знаем, что они есть, подтверждено эмпирически, 97% Вселенной не наблюдаемо, следовательно, туда и относятся различные администрирующие всю систему процессы, которые мы просто не видим. Среда должна быть полностью реалистичной, казаться автономной, для того, чтобы, в общем, у нас было полное ощущение, что мы предоставлены сами себе. Это научная модель разумного замысла Вселенной. Это имплицитно выводится из ее названия, потому что она информационно-архитектурная, а не бывает ни информации, ни архитектуры без разумного замысла. Так вот, эта архитектура, посмотрите, какое огромное количество проблем сразу же разрешает. Это говорит о том, что она обладает слишком широким эвристическим синтезом для того, чтобы ее можно было, просто отбросить и забыть. При этом она задает конкретные критерии фальсификации. То есть, пожалуйста, если кто-то выведет некую имманентную теорию всего, объяснит все то же самое, что объясняет наша модель, это не просто там соединить гравитацию, квантовую механику и общую теорию относительности. Это уже нужно объяснить тогда всю совокупность вот этих данных. Самое главное — объяснить происхождение, феномен, аномалию происхождения религиозных текстов. То есть тот, кто выведет теорию всего, обязан теперь еще и доказать то, что каждый религиозный текст является культурным вымыслом. Причем предоставить конкретную байесовскую модель с анализом, которую мы потом сравним по выводу к наилучшему объяснению, ибо и с нашим объяснением о том, что тексты являются именно тем, чем себя постулируют. Значит, на этом канале мы будем дальше развивать эту модель, будем отвечать еще на большее количество вопросов, поэтому подписывайтесь, распространяйте это видео, будем вместе заниматься наукой. Спасибо.